По схожему сценарию для Штатов развивалась и Вторая мировая война. Ее развязали два упыря – Гитлер со Сталиным, когда расчленили Польшу. За поляков вступились англичане с французами и началось. Но Штаты больше двух лет соблюдали нейтралитет. В этом смысле поведение президента Рузвельта было тождественно поведению президента Вильсона. И да, американцы снова организовали ленд-лиз. Новый промышленный бум излечил Америку от Великой депрессии, постигшей ее после предыдущего экономического бума, случившегося в итоге Первой мировой войны. К 1945 году Европа снова лежала в руинах. Штаты же, на чью территорию не упал ни один снаряд, стали сверхдержавой две трети мировой индустрии, две трети сельхозпродукции, две трети мирового золотого запаса. У них были самые мощные монополии, самые могучие линкоры, флотилии тяжелых бомбардировщиков и ядерная бомба, как вишенка на торте. Ничего, даже отдаленно подобного, не было больше ни у кого. Ни у изрядно потрепанного совка, ни у полудохлого рейха, ни у захеревшей британской империи. В итоге Штаты учредили ООН, МВФ, МБРР и всю бреттонвудскую систему в целом, сделав доллар мировой резервной валютой. Бинго! Давайте сразу обозначим рамки. В том, что я только что сказал, нет никакой конспирологии. И даже намека на конспирологию нет. Нет никакой мировой финансовой закулисы. Нет никаких сросшихся лапсердаками сиамских хитрецов, в существовании которых верил недолугий московский царь. Президент Вильсон не подталкивал этого августейшего дурака нападать на Германию, точно как и Рузвельт не подначивал Сталина оккупировать Польшу и убивать поляков в Катынском лесу. Просто большая страна с большим человеческим потенциалом и предпринимательским духом, надежно защищенная океанами от любых ТВД, воспользовалась ситуацией и реализовала возможности. Вот и все. И это важно понимать сейчас. Ибо американцы и сегодня убеждены, что за океанами они, как у Бога, за пазухой.